Мы опять столкнулись с небольшим вопросом в нашем любимом Крыму. Делаем сейчас на большую морскую квартиру. И, конечно же, нам нужен хороший клей. Но, как оказалось, в Крыму почему-то хорошего клея нет. Ну, в нашем понимании хорошего. Что нам пришлось сделать? Нам пришлось приехать в Сухум. Гуглите, где это находится. И в Сухум мы нашли тот клей, который нам нужен. И сейчас мы его купим и будем клеить его. Вот, пожалуйста. Вот он здесь. И уже через 3 дня он будет в Крыму, и большая морская будет закончена.